Ребят, всем привет! Вот существует проблема с бряканием стойки ремня безопасности. То есть, ну это уже, наверное, все знают, то, что вот здесь вот эта вот штука брякает, сюда подкладывают, там, тут как бы не новость. Но у меня еще бряк, у меня вот этот особо не напрягает бряк. У меня в основном бряк напрягает это вот тут, вот снизу. Само крепление, сам вот этот вот механизм. То есть, сейчас попробую показать. Вот такой стук. То есть, вот он входит. Блин, как бы показать. Вот он об металл бьет. То есть, вот кто ищет такой стук металлический. Самый что прикол, он вместе с железом отгибается. Вот он. То есть, здесь железо прям вообще очень-очень тоненькое. И то есть, вот этот болт он затянут. А вот именно вместе с железом отходит. Вот, смотрите. Сейчас что-нибудь будем туда подкладывать. СТПшку, наверное, наклеим просто и все. Больше ничего не сделаешь. Вот, в общем, как-то так. У меня один вариант. Это вот сюда подложить СТПшку. Я сейчас наклею туда. У меня она есть в сервисе. Вот тут вот. И вот между ней подложим СТПшку. Блин, плохо так снимать здесь. Вот туда вот СТПшку подложим.